Короче, всем здорово. Вот эти 3 клоуна. Мне ужасно жить Коста. Коста, мы захотели это сделать. Мы хотим заниматься этим. Вот они, белый, голубым расставший, это синий. После него уже чужие вкусы. Они запрещают нам заниматься, чем мы хотим. Это ненормально. Это ненормально. Клоун. Ник! Ника! Ника, скажи, что они клоуны. Угу. Просто трэш. Кринж.